Так, идем по галоши. Смотрим назад. Вот там центр. Центральная площадь. Движемся вперед, вперед и вперед. Здесь так тихо, спокойненько. Улица Ленина, дом 7. Там вот улица Кирова. Там, где куда-нибудь зайду туда потом. Еще раз обернемся. Вот так выглядит округа. Можно сказать, центральная часть Галуши. Раньше здесь, вот они, домики такие раньше. Они до сих пор стоят, эти домики. Старенькие, коммунальные. С клопами, тараканами. До сих пор стоят. Слева домик, в котором жил мой одноклассник Сашка Гнетенков. Где-то вот здесь. Я уже не помню. Или следующие. А вот они тоже закрыты, эти домики. В них уже никто не живет. Да, вот в этом доме он жил. Вот она, эта часть, где мы пацанами играли. А вот, кстати, надпись Галуши. Смотрите-ка. То есть до сих пор существует. Вот она, смотрите. Круто. Вот. Так что я не ошибся. Вот эта часть. Здесь мы пацанами играли в войнушки. Несколько разных улиц. С разных улиц собирались. И гонялись. В войну, в прятки. Вот эта часть. Это здесь футбол, хоккей. Все что угодно. А вот там угол. Это наш дом бывший. Вот забор, который пустует. А, кстати, вот футбольное поле. Наше футбольное поле. Ну, оно, конечно, здесь не здесь было. Оно вот вдоль этой улицы. Вдоль, вот прямо где-то дорога. Ну, по старинке, вот я смотрю. А на этом месте был дом. Сейчас тут футбольное поле. Видимо, тут пацаны тоже играют где-то. Там конь какой-то. Вот здесь мы гонялись. Игрались, дрались. Тут, конечно, были дома, где жили всякие тетеньки. На нас ругались. Вот в этом доме. Вот наш дом, бывший, территория нашего дома, где я родился и вырос. Улица Октябрьская, дом 11. Прямо на углу. Вот. Так, справа дом соседей. Там пойма. Вот в этом доме у меня все друзья тоже жили. Сейчас, похоже, в нем не живут. А может, и живут. Всякие щебяки, Щербаковые. Вот территория нашего родного дома. Улица Октябрьская, дом 11.
Вот здесь были напротив дома, тоже коммунальные. Их сейчас нет уже, снесли. И следов от них не осталось. Вот только конь там ходит. Вот именно на этом месте был такой коммунальный дом двухэтажный, который мне казался очень большим. Теперь на этом месте сад. Вот территория нашего родного дома. А вот на этой улочке я кораблики пускал. Вот сохранилась горка такая. Здесь каждую весну текли ручьи, и было очень удобно пускать кораблики вниз. Вот они туда вот плыли. Вот такая вот у нас обширная территория. Это большой такой участок на самом деле. Вот он такой. Октябрьская, 11.